Первая игра, она всегда как бы сложная ну, и самая тяжелая. Потому что э, если сегодня проиграл, дальше не играешь. А хотелось все-таки, э, и задача стоит играть за медали, за первое место. И, в общем-то, получилась, э, ну, немножко такая напряженная игра, напряженная. Но вместе с тем надо было дать поиграть всем игрокам, 12, и, э, в равной степени, ну, чтобы распределить нагрузку завтра играть, еще и послезавтра играть, тоже как бы одной пятеркой или семью человеками тяжело. Но учитывая то, что команда как бы собрана с начала сезона и первый сезон, то и первое место, ну как бы кроме как хорошо, я не могу оценить. Матч получился скомканный немножко. Вроде могли выходить вперед больше, больше 15 очков, но под кольца не забивали и потом под конец как-то чуть смазали. В принципе, мы настраиваемся на другие игры. Три дня подряд, поэтому еще сезон продолжается, поэтому рано о чем-то говорить. Все сомкнулось в маленькую точку, поэтому весь сезон.